Ну, как известно, в 1991 году наказом Министерства охраны на ковричном было создано Державное управление, которое на сегодняшний день в стадии ликвидации. Но в 11 году, 13 -4 2011 году, 13.04.2011 года, был указ президента про положение про Министерство экологии и природных ресурсов, в котором не было предбачено создание территориальных органов в системе Минприроды. Также был 16 2012 года был закон наш славно известный 54 про внесение змин до деяких законодавчих акций Украины счет до оптимизации повноважень органов виконавчей влады у сфере экологии та природных ресурсов, в том числе на місцевом урине. И в результате этого 13.03.2013 года постановлением Кабинетов министров. Территориальные органы все с 18.05.2013 года прекращают свои существование. И возникает 230-м распоряжением от 16.05.2013 года Запорожская облдержадминистрация створила департамент экологии и природных ресурсов Запорожской облдержадминистрации, то бишь нас. Из позиции как бы функционала, в принципе, все то же, чем занималось держуправление, перешло и в департамент. Есть некоторые нюансы в плане чего? Что раньше выполняли территориальные органы, но когда они были под природы, немного не взаимодействовало с тем, что делала облдержадминистрация. У них было бы как спивпрация, взаимодействие. На сегодняшний день мы как структурное подразделение облдержадж-администрации, у нас где-то функционал совпадает. И как структурного подразделения, и как того, что делала раньше облдерж администрация. Ну вот вкратце ситуация вот такая. Функционал остается. Но очень тяжело работать из позиции, что много, много, многих нет распорядительных документов, которые бы регламентировали вот эти изменения, которые внесены в закон. Ну, Вам что-то обещают законодательство? Конечно, Вы все хотите. на сайте. Все проекты обговорились. Постановление кабинетов министров тоже обговорится, но на сегодняшний день официально не приняты.